Всем привет! Сегодня поиграем в такую игру, которая называется Метель. Будем играть в первую главу за Алана. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Это будет что-то типа гайда для новичков игры. Берем сначала отмычку, открываем дверь. Нужно выбираться отсюда. Ищем молоток. Сбиваем ключ и забираем его. Пока он идет, мы можем успеть открыть ящик, взять изоленту, замотать здесь провод, включить и ввести Нужно пароль. поскорее вернуться в клетку. Сейчас я вам расскажу, где достать этот пароль после того, как Главное, чтобы он не идет. заметил, что я вылезал из клетки. И да, обязательно нужно все закрывать, задвигать, чтобы он ничего не заметил. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Я, пока он шел, что-то успел сделать, но это нужно для спидрана. Если вы просто хотите пройти уровень, то вам не нужно как бы что-то делать, пока он идет. В общем-то, смотрите, здесь на стенах и на других предметах есть разные циферки. Вот, я вам показал места. И, в общем, начинаем отсюда. У меня здесь 4, потом у нас идет 0, потом идет 1, и потом идет 7. Итого у меня получается пароль 4017. Это как раз код от двери. Ну вот, от этого щитка. Так, дальше мы включаем этот щиток и открываем дверь. Так, я, пока он шел, взял отсюда изоленту. Вот этот ключ взял вот отсюда. Открыл здесь ящик, перемотал, взял оттуда изоленту, перемотал здесь и ввел здесь пароль. Так, дальше мы открываем его и открываем дверь. Заходим сюда. Так, на шкафу у меня лежит деревянный засов. Мы его берем, смотрим в шкафчике. Так, ничего нет. Так, смотрите. Здесь есть подвох. Когда мы открываем на потолке вот этот ящик, здесь выпадают бутылки, и они делают очень много шума. Поэтому мы бежим в клетку. Твою же мать! Что это за шум? Так, мы идем. Закрываем дверь. Выключаем панель. Пока он идет, я могу вот этой рукояткой вот здесь забрать гаечный ключ. Все, теперь мы должны бежать в клетку. Так, вот он пришел. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так.
Видимо, показалось. Так, дальше мы идем опять сюда. Включаем, открываем дверь и идем вот сюда. Так, гаечным ключом мы должны отвинтить вот этот винтик и нажать на эту, на раковину, чтобы отодвинуть ее. Так, здесь у нас лежала отвертка, но тут может быть все что угодно. Я вам показываю, что делает каждый предмет. Что-то мы берем болторез. Срезаем цепочку. Берем отсюда гаечный ключ, гвоздодер. И здесь делаем вот так. И забираем часть кирки. Так, кладем часть кирки сюда. Идем за календарь. Берем гвоздодер. И вот эти штучки убираем. Дальше мы берем эту палку и кладем сюда в календарь. Дальше мы делаем полностью кирку. Так, кирка готова, но сейчас будет опять шум. И вот здесь мы должны сломать стенку. Но будет шум, поэтому мы должны бежать в нашу клетку. Скрываем дверь. Так, все, вроде все закрыли. Идем в клетку. Так, вот он нам приносит подарок, скорее всего, с рычагом. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так, он нам принес рычаг. Теперь мы должны поставить сюда дверной засов, включить электрощиток, здесь включить, и должны открыть дверь и включить лифт. Черт. Он будет шуметь, но он будет идти 25 секунд, плюс дверной засов его остановит. А сейчас мы идем сюда, залазим сюда и ждем лифт. Давай, быстрее. Так, сразу берем в руку рычаг. Ну, живо открывай дверь. Кстати, в лифт можно зайти только с приседа, поэтому я первый раз так облажался. Он меня убил из-за того, что я не успел в лифт зайти. Так, входим сюда и ставим сюда рычаг. И опускаем его. Все, едем вниз. Ага! Где ты, черт возьми? Будь ты проклят! Тут можно кого-то спасти, но я еще не спасала ее. Ни разу. Так, и тут мы встаем на снег. И сразу, когда мы выходим вот за эту линию, видите, здесь сразу заканчивается игра. Время прохождения 7:31. Вот. Ну, такая вот у нас получилось видео. Да, вот такая. Вот такое у нас получилось видео. Кому понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Также я в комментариях, также я в описании видео оставлю ссылку или имя, название канала моего брата. И в ТикТоке, и на Ютубе. Вот, поэтому подписывайтесь, ставьте лайки. Всем удачи и всем пока.